тупо нахуй. Блять, регистратор заснял? Да. Она что? Она. Долбоёб. Улетел. Вот. Что ты? Зашибись, красава. Да. Выехала девочка в машину. Почему в майонезе Орис столько солнца? Секрет в подсолнечном масле нового урожая. И это делает Орис таким вкусным. С майонезом Орис 8 будет рублей, а блюдо по-новому аппетитному. Орис всегда кстати. Пидорас, сука! Потише, потише, он не поехал, чё? Коль, там две машины, Коль! Коль! Куда ты, Коля, ты охерел, Коля? Блядь! Все, задел, Зеркалом задел. Тормози, ну ты куда поехал? Ну это же не у нас отвалилось. Не знаю. Нет.
接近完河。这次要挑战他偶像。最主要我们看到了在上周五呢，美股是呈现收低的，那美股当。В ходе капитального ремонта дороги предполагается существенно обновить дорогу. 有重大吗？Алар сынгандар еште куюлгандар. Ебать!